Доброе утро. За последние сутки по республике у нас практически 1000 тест-анализов сделано. И у нас один положительный случай, это по Алдану, из группы контактов первых зараженных лиц. Поэтому сегодня у нас по республике общее количество людей, болевших и больных коронавирусной инфекцией, достигло 36. Из них 15 уже выздоровело и 21 сегодня находится в больнице. Хочу сказать, что для того, чтобы проводить лечение на высоком уровне, у нас больные и из Горного улуса двое, и из Вилюйского улуса сейчас доставлены и проходят лечение у нас здесь, в городе Якутске. Состояние всех больных, оно в целом стабильное, кроме одной женщины, которая у нас по Якутску была выявлена. Здесь состояние средней тяжести, но врачи держат ситуацию под контролем. Были и подключения аппарата искусственной вентиляции легких, но и проводятся постоянные телеконсультации с московскими ведущими институтами по дальнейшему ведению лечения. Много вопросов по Ленску, по Чайнинскому нефтегазоконденсатному месторождению. Хочу сказать, что здесь мы, судя по всему, имеем дело с достаточно серьезным очагом заражения. К сожалению, своевременно не была представлена информация в оперативный штаб о наличии возможного заболевания. Но сейчас, после моих обращений в адрес руководства «Газпрома», руководства правительства Российской Федерации, реакция уже пошла. Как вы знаете, значительная часть людей с подозрением на эту инфекцию была вывезена в Ноябрьск. Там анализы уже сданы, обрабатываются. У части вывезенных уже подтвержден коронавирус. Ну и сегодня в больнице города Ленска находится 3 больных с коронавирусной инфекцией именно с Чайнинского нефтегазоконденсатного месторождения. По еще 3, которые были доставлены туда позже, пока анализы отрицательные. Поэтому эта работа будет продолжаться. Сегодня в течение суток ряд решений мы должны будем на оперативном штабе республиканском по согласованию уже с руководством «Газпрома» уже принимать, в том числе ряд ограничительных мер. Сейчас уже, в принципе, въезды-выезды в поселке Вахтовые уже закрыты, но вместе с тем мы понимаем, что для дальнейшего проведения анализов, для дальнейшего лечения больных, конечно, надо же принимать еще дополнительные меры. По Алдану ситуация в целом стабильная. Еще раз говорю, круг контактов выявлен, он практически уже заканчивает обработку. Сегодня самое главное как раз удержание и поддержание режима карантина. После тех нюансов, которые возникают в таких случаях, я считаю, что сегодня ситуация уже в целом по Алдану у нас контролируемая. По Якутску я просил бы жителей города Якутска соблюдать режим самоизоляции, потому что последние подтвержденные случаи коронавирусной инфекции, они, к сожалению, у нас выявлены на уровне уже внебольничной пневмонии, и круг контактов, которые могли быть вовлечены в круг общения больных, он до конца еще не установлен. Здесь поэтому необходимо соблюдать, еще раз говорю, строго режим самоизоляции и все-таки без крайней необходимости общественные места не посещать. В целом хочу сказать, что еще раз хочу сказать, что ситуация у нас под контролем. В общей сложности у нас 36 всего случаев коронавирусной инфекции с начала эпидемии, из них уже 15 у нас выздоровевших. Много вопросов по медицинским маскам, которые республика закупила в Китайской Народной Республике. Были проблемы с таможней, когда китайская сторона закрывала границы на несколько дней. Но после утрясения всех формальностей первая часть у нас на днях уже вышла с границы. И сегодня она до обеда уже 3 миллиона масок будут у нас на территории Нижнего Бестяха и потом будут уже переправляться сюда. И, конечно же, этот объем в первую очередь пойдет на медицинские учреждения республики, на органы Роспотребнадзора, на правоохранительные органы, то есть на всех тех, кто у нас находится на самой передовой борьбы с коронавирусной инфекцией. Вторую партию у нас мы ожидаем, что с границы она преодолеет сегодня, но и в течение ближайших дней тоже будут доставлены сюда, в Республику Саха-Якутия. Спасибо.
Это был брифинг главы Якутии с информацией о COVID-19 в регионе на 11 часов 16 апреля. Не переключайтесь.